А этот красивый синий полукустарник – иссоп. Его лечебные свойства известны еще со времен Гиппократа. Он лечит простуду, ларингиты, трахеиты, бронхиты, убивает болезненную микрофлору в кишечнике, улучшает аппетит, снижает давление, поэтому актуально для гипертоников, улучшает текучесть крови, восстанавливает эластичность кровеносных сосудов, а также стимулирует выработку инсулина, обладает мочегонным действием. Сейчас он цветет, самое время заготовить. Заготавливаются его верхушечки, цветочки. Противопоказания – это детям до 12 лет, поскольку это слабое ядовитое растение, при беременности, лактации, а также при повышенной кислотности желудка, поскольку стимулирует выработку желудочного сока.